ведущий инспектор Суворовского районного отдела Главного управления ГСЧС Украины в Одесской области, капитан службы гражданской защиты Ермакова Елена Вячеславовна. Мы сегодня с вами будем находиться по адресам Днепропетровская дорога 83, Днепропетровская дорога 83, корпус 1, корпус 2 и корпус 3. И Днепропетровская дорога 129. Мы проводим проверку жилых домов, по перечисленным адресам. То есть так вот, как обычно, мы выходим на проверку с представителями, в данном случае КПЖК и Северный, и проводим обследование жилого дома на соблюдения правил пожарной безопасности Но самые главные пункты обследования то есть учитывая что по данному адресу у нас десятиэтажный жилой дом значит системы пожарной автоматики здесь не предусмотрены значит здесь мы смотрим электрохозяйство смотрим пути эвакуации смотрим содержание подвальных чердачных помещений трёхэтажный, закрытый, на замок доступа основном нету, провода нигде не висят. Поднимаемся дальше. Самовольно построенную кладовку, которая находится на путях эвакуации, документов нету разрешительных и по правилам запрещено, что либо устроить ну, на путях эвакуации нельзя, просто написано запрещено. Там тоже не должно быть ни мусора, никакого, ничего. Ну, она должна быть закрыта поплотнее, потому что в данном случае, видите, слабовольтная сторона. Угу. Это внутренний пожарный водопровод. То так есть в случае есть пожара, пожара сюда подсоединяются рукава. Также заклонены угу. лестничные клетки. То есть говоря о том, что уже там здесь стоит приблизительно пенопласт. С этой стороны вы можете увидеть там шкафы вынесенные. Горячий Роман Александрович, директор Капажи Колеси. В основном нарушение у нас зафиксировано, это мусор в местах общего пользования, когда жильцы выносят шкафы старые, диваны, кресла, э, мусор, то есть что создает, во-первых, э, препятствует при эвакуации людей и возгоранию, когда человек курит, он может кинуть пучок, и она может, в принципе, легко воспользоваться. Сотрудниками ЖК Северной периодически проводится инструктаж и правила пользования. Согласно графика, на каждый год составляется графика, согласно графика мастера участков и начальники участков проводят инструктаж и разъяснительную работу с жильцами.